имя ее от толпы утаю. Это я посвятил, написано было 20 лет назад, одной девушке, которую я любил сильно. Вот. Имя я не хотел расшифровывать, и сейчас не расшифрую. Ну, вот такое стихотворение получилось хорошее, а любовь не получилась. Бывает. Стихом оттолкнулся от грешной земли, чтоб строки меня к облакам понесли. Я в них воспеваю лишь музу свою, но имя ее от толпы утаю. Страшат меня сплетни досужих зевак, что тайну твою продадут за пятак. Страшит холод жадных до зрелища глаз, неправильность жестов, язвительных фраз. О, муза, я знаю, ты духом сильна, бываешь серьезна, строга, холодна. Позволь мне хранить этот образ внутри, как дорог и важен на мне, посмотри. Да, жизнь не жалела тебя никогда. В тот миг ты была еще так молода. Вали ты, трагедия. Что говорить? Судьбы непростой твоя красная нить. Восстала, как феникс, из пепла на свет. Живет моя муза, морской самоцвет. Живет, не боясь беспощадной молвы. Простая, как шелест весенней листвы. Я верю, ты встретишь его наконец, кто будет и друг, и любовь, и отец. Обнимаю.